Вот жене деньги некуда девать, она купила очередную вещь на Алиэкспрессе. Такой пылесосик маленький. Вот, есть насадки наперед для труднодоступных мест. А еще, короче, ставятся насадки назад, это чтобы выдувать что-нибудь. Ну, вот, ясное дело, что в нем мощности нету, чтобы хорошо все убрать. Но повыдувать там с кондиционера или с-под сиденья или в области переключателя скоростей, в общем, штука пойдет.